друзья, что такое музыка Вивальди, Джузеппе Верди и Пласидо Доминго тенор? Это ласкающий шум прибоя, ласкающий ухо, а вот он, рев вулкана. Северного ветра. Это Карлович играет с Ингелабом. Кто же из них выше в рейтинге? Великий двукратный чемпион Ингелаб или четырехкратный чемпион Карлович? Что ты делаешь? Видишь, тоже голос громкий и режущий ухо и сердце.